Стерильный запах ветеринарной клиники всегда казался Андрею запахом тревоги, но сегодня он ощущался как запах смерти. В маленьком кабинете под номером 4 было неестественно тихо. Лампы дневного света гудели, едва слышно, заливая кафельный пол холодным, безжизненным блеском. На смотровом столе, застеленном мягким фланелевым одеялом, лежал Макс, немецкая овчарка, чей возраст и преданность исчислялись годами долгой, честной службы. Андрей сидел на корточках, его лицо было на уровне морды пса. Он чувствовал, как его собственное сердце разрывается на части. Максу было 12. Последние 2 недели он таял на глазах, перестал есть, почти не вставал, а его взгляд, когда-то ясный и озорной, затуманился пеленой боли и усталости. Местный врач в районной клинике вынес вердикт, не терпящий возражений. Отказ органов, старость. Не мучайте его, Андрей. Это самый гуманный выход. И вот этот момент настал. Ольга Сергеевна, опытный врач с усталыми, но добрыми глазами, уже подготовила шприц. Она положила руку на плечо Андрея, давая ему последнюю минуту. «Пора», — тихо произнесла она. Андрей зажмурился. Он обхватил голову Макса руками, вдыхая знакомый запах шерсти и дождя. «Прости меня, парень», — прошептал он, и голос его сорвался. «Прости, что не могу помочь». И тут произошло нечто, что заставило время остановиться. Макс, который до этого лежал почти неподвижно, вдруг сделал глубокий, судорожный вдох. С неимоверным усилием он приподнял передние лапы и, словно в последнем порыве нежности, положил их на плечи хозяину, прижимаясь мокрой мордой к его шее. Это не было судорогами, это было объятие, прощальное, осознанное объятие существа, которое любило больше жизни. Андрей зарыдал, уткнувшись в жесткую шерсть. В кабинете повисла такая густая тишина, что, казалось, ее можно потрогать руками. Ольга Сергеевна уже поднесла иглу к лапе пса, но внезапно замерла. Ее взгляд зацепился за то, как двигались бока овчарки. «Подождите». Ее голос прозвучал резко, ломая тишину. «Стойте. Здесь что-то не так». Андрей не сразу понял, что происходит. Он все еще держал Макса, ожидая, что сейчас почувствует, как жизнь покидает это тело. Но Ольга Сергеевна уже отложила шприц и схватила стетоскоп. Она быстро приложила его к груди пса. Ее лицо напряглось, брови сошлись на переносице. «Я не могу продолжать», — быстро проговорила она, не глядя на Андрея. «Сердце бьется слабо, но ритм, он не характерный для терминальной стадии отказа почек или печени. Оно не сдается, Андрей. Оно сражается». Она приподняла веко Макса, посветила фонариком. «Срочно! Термометр и карту!» — крикнула она ассистентке в коридор. Андрей поднялся, вытирая слезы рукавом. В его груди, там, где только что была ледяная пустота, вспыхнула крошечная, болезненная искорка надежды. «Что вы имеете в виду? Нам сказали, что у него нет шансов. Температура критически низкая». Ольга Сергеевна смотрела на показания прибора. «Но посмотрите на слизистые. Они не желтые, как при печёночной коме, они бледные, почти белые. Это может быть не старость, это может быть острая инфекция или скрытое отравление, которое ударило по всем системам сразу, симулируя коллапс». Андрей судорожно вспоминал последние дни. Он перестал есть после того, как мы гуляли в лесу.
Я думал, он просто устал. Он стал вялым, я списал это на возраст. Все говорили: ему 12, чего ты хочешь? Мы совершаем ошибку, принимая болезнь за старость только из-за цифр в паспорте. Ольга Сергеевна уже набирала новый состав в шприц. На этот раз антибиотики и мощные реанимационные препараты. Мы поставим систему. Нам нужно время. Буквально несколько часов, чтобы понять, откликнется ли организм. Макса перенесли в блок интенсивной терапии. Андрей отказался уходить. Он сидел на жестком стуле рядом с металлическим боксом, где под капельницами лежал его друг. Тихий стук капель был единственным звуком, измеряющим это бесконечное время. «Ты сильный, Макс. Слышишь? Пожалуйста, побудь еще со мной», — шептал Андрей, держа пса за лапу. Он вспоминал, как забрал его крошечным щенком, как тот сгрыз его любимые туфли, как они вместе поднимались на горные вершины и как Макс охранял сон его маленькой дочери. Жизнь, прожитая бок о бок, не могла закончиться вот так, на холодном столе из-за ошибки в диагнозе. Около полуночи Ольга Сергеевна зашла проверить пациента. Она подкрутила колесико капельницы и потрогала нос Макса. Он стабилен. Это уже победа. Самое страшное время — предрассветное. Если доживет до утра и почки начнут работать, у нас будет шанс. Андрей не сомкнул глаз. Он смотрел, как за окном клиники медленно бледнеет небо, как синева сменяется серыми сумерками, а затем первыми робкими лучами мартовского солнца. В 7 утра Ольга вызвала его в кабинет. «Заходи», — просто сказала она. Макс лежал на боку. Его глаза были открыты. В них еще не было прежнего огня. Но туман рассеялся. Увидев Андрея, пес едва заметно шевельнул ухом, а его хвост, длинный пушистый хвост, совершил один слабый, но отчетливый удар по подстилке. Тук. Андрей опустился на колени и зарылся лицом в шею пса. Это не был конец. Это было возвращение. Следующая неделя стала испытанием на прочность для обоих. Макс возвращался к жизни медленно, словно по капле. Сначала он начал пить воду сам, затем съел первую ложку лечебного корма. «Главное — не торопиться», — предупреждала Ольга Сергеевна. Инфекция сильно ударила по организму, он настоящий герой, другой бы на его месте давно сдался, но он, кажется, очень не хотел тебя оставлять. На 4-й день произошло то, чего ждали все сотрудники клиники, которые уже успели полюбить молчаливого и мужественного пса. Макс попытался встать. Его лапы дрожали, мышцы за время болезни атрофировались, но воля была непоколебима. Шатаясь, словно пьяный, он сделал один шаг, второй, и уткнулся лбом в колени Андрея. Андрей подхватил его, поддерживая под грудь, и слезы снова потекли по его щекам. Но теперь это были слезы очищения. «Я знал, что ты сможешь», — шептал он. Врачи и медсестры, проходившие мимо открытой двери, улыбались. Ольга Сергеевна, стоявшая в дверях с результатами анализов, кивнула. «Инфекция побеждена. Показатели приходят в норму. Андрей, вы вытащили его, а он вытащил себя ради вас». День выписки выдался солнечным и, на удивление, теплым. Воздух пах талым снегом и весной, тем самым временем года, когда все живое стремится к обновлению. Андрей пристегнул поводок к ошейнику Макса. Его руки
слегка подрагивали от волнения. Он помнил, как заносил пса в клинику на руках. Безжизненное, тяжелое тело, которое он планировал вынести отсюда уже в черном пакете. А теперь Макс шел сам. Немного неуверенно, слегка пошатываясь на поворотах, но с гордо поднятой головой. Его уши стояли торчком, а глаза внимательно изучали мир. Когда они вышли в холл, где сидели другие владельцы со своими питомцами, наступила тишина. Все знали историю овчарки, которая вернулась. Кто-то из ассистентов начал аплодировать, и внезапно этот порыв подхватили все. Это были аплодисменты жизни, которая победила вопреки всему. На улице Макс остановился. Он глубоко вдохнул весенний воздух, смешанный с запахами города и бензина, и негромко рыкнул, ткнувшись мордой в плечо Андрея. «Я тоже думал, что потерял тебя». Андрей обнял друга за шею, игнорируя взгляды прохожих. «Но теперь я знаю. У нас с тобой еще впереди много дорог. Мы еще погуляем в том лесу. Слышишь? Но только чур, ничего не подбирать». Они пошли к машине. Медленно, но верно. Шаг за шагом. Человек и его собака. Два существа, связанных невидимой нитью, которую не смогла разорвать даже сама смерть. Весеннее солнце заливало их спины золотом, и тени их на асфальте были длинными и крепкими. Это было их возвращение к жизни. Настоящее, честное и заслуженное.